Вже так само тут на волі дуже раді бачити членів Незалежної профспілки гірняків України Олександра Вовка та Олександра Горова, яким 6 травня вдалося звільнитися з полону не без якби, не без І ми відео на відео нагадаємо вам про те, як це було. я э, на несколько минут пошел до соседа в гости. Влетели до, это, во, во двор вооруженные боевики в милицейской форме. Начали стрелять с автоматов Калашников. Там масса гильз. Это, это вот. Среди боевиков, я говорю, были чеченцы. Нас сразу положили, положили на пол и сразу кинулись избивать. Кто ты такой? Чем ты занимаешься? Чем занимается твой сосед? Поворовали у нас деньги, у меня уворовали пенсионное удостоверение. Ну идет террор, запугивание по всему Донбассу, чтобы такие, как я, испугались, куда-то это, не мешали им проводить и, и референдум, квази государство Донецкая республика в три часа это случилось, в час ночи меня выпустили. Я обыкновенный шахтер, пенсионер. Я не понимаю, почему со мной так подошли. Вот хочу обратиться к президенту Российской Федерации Путину. Ему не стыдно, что под флагами государства Россия воруют граждан государства Украина. Бьют, угрожают убийством. И, конечно, боевики, экстремисты, они мстят шахтерам за то, что горняки не поддерживают, не поддерживают криминалитет, который сегодня копался на востоке. В Луганск. Донецкой области. И, конечно, шахтеры и жители Донбасса в своем большинстве, они не поддерживают те стремления Путина об аннексии восточных территорий Украины. Саша сейчас вместе с нами поедет в Институт нейрохирургии, его там ждут. Уже подключились народные депутаты, представители общественных организаций. Здесь ему будет безопаснее, здесь ему будет доказана квалифицированная помощь. Одна из правозащитниц из Франции, которая оказалась вчера в Донецке, срочно поехала Александру в город Новогродовку. Она, когда посмотрела, в каком он состоянии, она позвонила и сказала, принимайте немедленные меры и, пожалуйста, пусть знает вся страна, пусть знает весь мир, что делают боевики. Как ані здіваються над людьми. Як ви себе зараз почуваєте? І зараз завжди, коли все закінчується, всі кажуть, там ми звернемося туди-туди. Яка вам допомога зараз потрібна? Пройшло три неділі після того, як это произошло фактично. Но состояние не самое лучшее. Яка вам потрібна допомога? Чи її надають? Чи можна ще не тільки, вам бачимо багато людей таких. Ну. Стан я говорю, не самый лучший, и у меня, и у Александра. Тот ещё, нас били, они знали, что делать. Скажіть, після того, що з вами сталося, чи ви говорили з вашими, я знаю, колегами, одно я і як і як ви це сприймаєте? Я каждый день разговариваю. І ще з друзями. ну. Приймають не дуже добре, але бояться тепер, навіть, хто те, поддерживал Україну, эти боються взагалі що либо разговаривают на шахтах по поводу Украины і все. А ті, хто не підтримує, ті, хто не підтримують, чи серед ваших ну, знайомих є такі люди, ваших колег, і після того, що з вами сталося, вони якось змінюють, змінили свою думку. Надёжка, минуло в той час, що всі друзі із началу всезага країни були я один. Угу. Сокрух общенья завжди підбирал по діалогу особисто. Скажіть, якщо б була от, от можливість зараз звернутися і пояснити вам людям, які це пережили, наприклад, там, Тому, кто может помочь, почему вот, треба терминово вызволять этих людей, которые до сих пор? Потому что я, насколько так предполагаю, что еще будет, я думаю, выплывет это, что многие люди там уже и не живые. Вызволять там в любом случае людей надо, потому что конвейер очень четко там поставлен. Либо если у тебя нет бизнеса и денег. А ты просто за Украину цель сломать, поломать человека. Просто запугать. Запугать всех твоих близких. Чтоб больше не доносил свою точку зрения людям. Чтоб там чисто присутствовала ДНР і все прочие їхні так звані народні республики. Ті люди, які вас утримували, вони знали хто ви. Да, принцип фактически да, потому что люди, которые... Ну, произошел, так скажем, слив информации, я так думаю, местных ДНРских наших активистов и руководства города, потому что когда брали, было все четко сделано. Время знали, когда видать, мы собирались у депутата Константина Ивановича Мусейки. И в это время произошел захват. И я уже рассказывал, повторюсь, при захвате, что удивило, самое первое, это после того, как человек чеченской национальности мерза наступил мне ногой на правую руку и задрал футболку. Я сразу понял, что он искал. Ну уже потом вода, естественно, это обнаружилась. Это было невозможно. Как знают еще о чеченской национальности? Ну, я как-то славянская внешность угу. отличаю от кавказской внешности. Ну, или мерзавую славянскую внешность. Я в армии служил, советская. там было немало чеченов, я прекрасно знаю, как они выглядят. Акцент их, внешний вид, все. Кому они подчиняются, да? Кому они... Тут я вам ничего сказать не могу. Нас брал именно... Типа батальона, специально, не батальона, а отряда специального назначения. Потому что ребята были все очень крепкого телосложения. Кстати, те, кто были славянской внешностью, вот они были в балаклавах. А вот именно вот эти трое кавказской национальности люди, они не скрывали свои лица. То есть им в этой стране, я думаю, они никого тут не боятся, у нас они спокойно себя чувствуют. Он, у нас на уровне города, местными властями, готовился, готовилось проведение незаконного референдума о вхождении в ДНР, так называемую. И готовился взрыв, взрыв, срыв выборов президента. Что они, в принципе, сделали. Мы просто им не нужны мы могли им реально да, мы очень Мы мешали в городе, так как вели активные действия, флаги ДНР срывали. Все дело. Ну, боролись-то, я не говорю, что физически мы там никого, конечно, не обижали, но флаг неприемлем был для нас. Был даже такой момент, я ночью с человеком пошел подарить полком очередной раз, снять флаг, но ну, приехала милиция и предупредили, что если ты хочешь жить, лучше этот флаг не трогать. Вот и все. Наша А чи ви, як ви думаєте, чи буде якесь розслідування, чи ви цим займаєтеся, чи ви передаєте цю інформацію? Нас брали 70 метрів від городської міліції, фактично у їх во дворі. Які питання? Ні, вопрос був, чи ми этим займаємося. Просто, ну як, я лично душою всій повністю був, ну як, я всю жизнь був за Україну, несмотря там, на какие-то. Як можна не любити страну дітей роді? Я нагадаю, можливо, що Олександру Борову півтори доби вас отримували в заручниках і впродовж цього часу били, зламали ребра, ніс, пошкодили руку, намагалися зрізати з плеча татуювання, де зображені тризубігатство, слава Україні. Ми маємо відео, також можемо нагадати. Добре, що вам трохи краще, але все одно складний стан. Взяли украинским флагом, обмотали голову, и повели. Крик я там слышал, предатель убить, «правый сектор, но видеть ничего не мог. Потому что вели под руки. Флаг не давал. Потом там у меня сильно был разбит подбородок, уже шли, сняли. Тут треснутая нижняя челюсть. Кровила все время, я ничего не видел фактически. Вот. Ну что, завели, вода повели по этажам. И начали сразу там без всяких разговоров, поясни избивать начали. Всем, чем придется, я же вам рассказывал, и пистолетом по голове, и кулаками, и ногами. Ну, я просто, понимаете, уже с 4 числа, да, там время прошло, так вам, ну, так чуть тут осталось. Тут лопнута верхняя челюсть, тут нижняя челюсть. Ну, это вы, естественно, вам показывал. Вот еще последствия мне прооперировали локоть, тут выведен дренаж. Это, так будем говорить, обращение мирных протестувальников. Били всем, чем проводится. В одной из комнат один из них взял меня за руку, уперся в мои ребра, а второй двумя ногами прыгал по локтю. В результате чего образовалась очень большая гематома. Я начал периодически терять сознание. Они меня провели так называемым их медикам которые разрезал футболку, ввели какой-то препарат, какой я вам ничего, кстати, туда от вопрос нас всех шестерых волновал, всех шестерых чем-то кололи. После этого препарата, конечно, состояние, боль может и ушла, но состояние было непонятное. Я так больше склоняюсь к тому, что это психотропное потому что были ноги ну, какие-то ватные были, в глазах пелена стояла. Вот когда доктора это все делали, разрезали футболку, увидели тату, вот это, и один из них, они же были в балаклавах, я там не знаю, кто, говорит, о, говорит, это наш клиент, а сейчас мы тебе это тату выведем. Как я понял, уже потом узнал это, они спустились вниз с этого буса свой свай на с поворота, достали лампочку. Он принес эту лампочку, ножом отбил ее и начал сдирать меня на кубку. Другой в балаклаве говорит, видать глубоко, говорит, ну, рисунок хорошо, глубоко сделан, говорит, вот этим не отделайся, оставил его, у нас есть специалисты, которые ножом эту накупку сделают. Удаляют за один раз. Вокруг такое ощущение, что попал в комнату гестапо. С каждого кабинета доносились крики. Везде шли издевательства. Вот наших, всех, кого шестерых э, забрали, всех били. И били, я вам скажу, довольно-таки жестоко и профессионально. Плюс э, так было, в этом побили, сознание, если ты потерял, это для тебя как отдых был когда приходишь в себя, начинались опять эти изменения. И один с одного кабинета в другой. Это продолжалось ну, приблизительно до двух дней, до трех. Потом один из них сказал, вам повезло, вас, скорее всего, сегодня обменяют. Я лично знаю, несколько раз я его видел. Тоже у него, с ним случилась похожая ситуация. Скажите, мы мы справді хотим узнать, Сколько там еще может быть людей? Немає этой цифры. Подвал у нас, я, там я знаю, что есть подвал, и Они за подвал говорили. Сказать сколько там. людей. Ну, Дмитрий Верзилов говорил, что там, там несколько ну. десятков. Мы в подвале не были, мы не можем. Сказать. Подвал. Просто. А сами бачили на власти очі? Ну, вот я вот этого милиционера видел. И в телецентре, потому что там, меня аж позже отпустили, чем Александра. Я Александра Янанович там остался. Сада перевезли в телецентр. Там, да, еще был и парень молодой. Вот кого я видел. Э, Якие чему вас отпустили? Я подумаю. Я вам Амдусі... досить. Ну я сам, якщо чесно, просто досі ну, не знаю. Це питання добре, що відпустили. Просто хочете зрозуміти, що зробити, щоб інших відпустити? Що можна зробити, щоб людей? Ну, в, в першу чергу громада сягала велику роль, то що независимо просоюз на весь мир заявив, що вже украли шахпростих шпростих шах... шахтеров, там ні це вот, в першу чергу. Ви їм а, ви казали це там? Ви могли пояснити, що ви ніякий неправий сектор? Вони на це якось реагували. Ми, все, це время говорили, не шахтю. Це безполізно. Це як ви ставитеся зараз і сприймаєте ту антитерористичну операцію на Донбасі? Я ж вам об'ясняв, нормально. Ну хотілось би кращих результатів. Что еще можно сделать? Мы видим, что есть действия, Что еще необходимо? Нужно заменять местные элиты, которые проворовались, по которым давно тюрьма плачет. К ним надо применить закон. Нужно, чтобы не спала прокуратура. Будем так говорить. Если тут в Киеве систему олигархии Януковича да, сломали каким-то образом, то там она осталась работать так же, как и работала раньше. А є от такі думки, що ну доволі населення. Ну принаймні поширюється інформація, звісно, і російськими з змі... довод... про заводі населенню інформацію, щоб не російська змі, а наша об'єктивна, щоб вони все видели, знали. Наприклад, от, вони попали вже кілька днів на шахтах наших присутствують там, де ми працюємо. Вот эти деятели ДНР, довели там непонятно какую, нас, какое, какую информацию, шахтеров взбудоражили, появились на свои стачкомовцы. Там есть такой Михаил Задирин, который призывает непонятно к чему, не работать, куда-то идти, какие-то ходы, какие-то эти. Что в результате окажется, что молодые люди останутся без заработка, без перспективы на завтрашний день, а и куда-то исчезнут. Що, які, якщо підсумувати, які взагалі настрої серед шахтарів? Я знаю різні, але. що... Більшість хочуть жити нормально, хочуть заробляти, хочуть висвітлення, ростити дітей. Нормально життя. Їм от це не потрібно. Воно на, не наносне, на воно не естественне. А хто має цю роботу просвітницьку чи якусь інформативну роботу? Я Як так, можна пояснити вашу колегам? вмешаться. Где сила, а где должны кадровые решения, должен да, быть целый комплекс мер. Города, допустим, такие, где небольшие, типа нашего, где, ну, пусть будет от 18 тысяч там до 30 тысяч населения, там никаких АТО проводить не надо, там просто надо кадровую чистку провести. А с... там сейчас дувается именно У нас, да, я, вот, допустим, знаю, что товарищ звонил с местного, с местного э, бюджета, ну, это же его Киев туда деньги поставляет, да, выделено местным сепаратистам на каске и на бронежилет и 35 тысяч гривен. Это где самое? Город Новогродовка. да. Есть такой мэр Антоненко. И они теперь вместе с милицией ходят, патрулируют наш город. Вот, вот так. Это У меня, как? я же вам объясняю, много друзей за Украину, но просто радикально настроенных больше за ДНР, чем за Украину. За Украину более мирные люди настроены. Дякую, в нас Олександр Вовк, і Олександр Гуров, представники незалежної про спілки гірників України, які були в полоні, які серйозно постраждали. Все одно на наостанок все ж запитаю. Скажіть, яка може бути допомога надана людям, які вийшли з полону? І, взагалі, от що робити з цими людьми, які переїжджають? Ви так розумію, перевезли родини, вивезли, мали вивезти родини. Физическая и психологическая реабилитация. Это все равно нормального, на нормального человека это очень плохо действует. Я вам так скажу, вы да. теряете все, да, вы теряете. В первую очередь вы теряете свои стены, а это я вам скажу довольно таки большая потеря. Потому что когда тебя увозят, пусть это твоя малая родина, но тем не менее это твоя родина, на которой ты прожил большое количество жизни, очень тяжело, конечно просто навязывается извне такой вариант типа как в это вот Югославия времен Милошевича ну, фактически этноцид некоторыми деятелями ДНР произносится, что украинцы должны куда-то исчезнуть даже не до, они до этого всегда заявляли, что все равно нас как бандеровцев повырезают и позабирают наши квартиры и имущество потребен закус,